Итак, куча запчастей. Это говорит о том, что была проведена операция на открытом сердце. Были заменены так называемые пластиковые шестеренки масляного насоса. Они выгибаются, соответственно, усиливается износ, и масло перестает нормально поступать в двигатель. Там запчастей на $50, но при этом сэкономят много-много долларов по замене ремонта. Вот получается две вот такие шестерни, одна внизу, другая вверху, меняется на металлические, и пушка.